Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Наталія сказала нам, що зазвичай знайомиться дуже важко, якось соромиться. А ось цього разу все було легко, не вимушено. Справжня казка. Полгоди назад я познайомилась з молодим чоловіком його вас костя. Ну, Став мене приглашати в клуб з своїми друзями, до себе додому. Навіть кілька разів у нього оставалося ночувати, гуляли, зустрічались. Ну, я же влюбилась по уши, летала в облаках, какие-то там мечты у меня сразу в голове, естественно, как у любой женщины. И вот в один прекрасный момент, в один из таких прекрасных дней, я узнала о том, что два месяца назад мой гость женился. Сказать, что это был для меня шок, это ничего не сказать. Два месяца выявилась жахом справжней жить о кости стало повной неспудиванкою. Я не знала, куда себя деть. Я месяц практически не выходила из квартиры в подушку, куда мне бежать, у кого спрашивать совета, как себя вести дальше и как вообще пережить это все. Я сразу перестала с ним общаться, но все равно он продолжал звонить мне, писать, всячески проявлять внимание в мою сторону. И продолжается это и сейчас. Я понимаю, что он не против того, чтобы со мной встречаться дальше, но для меня в данный момент он уже женатый мужчина. Я не понимаю, зачем ему нужны эти встречи. И еще больше несподіванкою выявилось бажання продовжити эти стосунки, бо Наталья никогда не уявляла себе поруч с одруженим чоловіком. С другой стороны, я думаю, а может быть не стоит за него побороться, это все-таки моя жизнь. Я не знаю, що мені робити. Я в дуже хочу висніти. Олена, у Наталі, наскільки адекватне взагалі сприйняття дійсності, тому що виникає питання, як вона взагалі не помічала, що у її кості є інші відносини і є відносини досить такі вже змістовні. И человек, каждый из нас чувствует. Но в любовной зависимости мы будем делать вид, что мы этого не замечаем. Насколько я понимаю, они и встречались-то не так часто. Что сказать про Костю, это у него ситуация любовной зависимости тоже. Он, скорее всего, повторяющаяся. Скорее всего, он обжегся когда-то. И теперь он запретил себе любить. Теперь он идет по жизни со словами ⁇ Пусть лучше меня любят, пусть лучше за мной страдают ⁇ я уже настрадался. У таких мужчин, зачастую это мужчины, у них будет много женщин, его ситуация понятна. Если человек любит, он любит одного и точно знает кого. Он не будет мотаться между двумя. Женщина, тобто, ми можемо сказати, що тут у кожного своя проблема. Так, у Наталі проблема, що вона бачить лише те, що хоче бачити, так підсвідомо. А у кості проблема, що він взагалі не шукає якоїсь якості у відносинах. Так йому потрібно інше. Якщо говорити о у само любов зачастую вона. бывают людей с низкой самооценкой родители либо были слишком заняты собой может быть контролировали вот киперопека которая и ввела человека в зависимость ребенок зависим от родителей и естественно здесь будет либо недостаток любви к себе либо вообще отсутствие а это основополагающий фактор в том чтобы нас любили нужно себя любить истинная любовь она существует но мы ее не всегда замечаем так как травмированы сами по себе и начинаем либо следить за своей второй половинкой, да, либо контролировать каждый шаг. И вдруг, если не написал или не пришел, тут обида, вот, мало того, хочется отомстить, все это уже будет говорить про зависимые отношения. Если уже попали в любовную зависимость, то нужно менять свое понимание другого человека. Мы создаем некий идеальный образ. И человек перестает ему соответствовать. Плюс такую любовь называют наркоманической любовью. То есть нужна доза побольше, доза любви. А вторая половинка этого просто пугается. Что я могу женщинам сказать, когда их мужчина, да, вот все хорошо, вы в эйфории, все отлично. И вдруг он пропадает. Что здесь происходит? То есть он посаживает, так скажем, на иглу вот этой наркоманической любви. Ей больно тревожно да, в этот момент, но тем не менее надежда остается. И все, это заинтересованность, и такая любовь может длиться очень долго. Истинная любовь, настоящая, да, это активная заинтересованность в жизни и самостоятельном развитии объекта любви. И при этом, главное отличие, зависимой любви, от э, истинной любви. Это то, что нам хорошо вместе и хорошо отдельно. Что происходит в зависимой? Эйфория, все хорошо, когда человек рядом, а потом вдруг человек уходит на работу, к примеру. То есть ничего особого. І одразу починається тривожність. Тобто, як завжди, нічого нового в основі любові до іншої людини все ж таки лежить любов до себе. І ці проблеми, вони від низької самооцінки, так? Чему же доросла людина вже у дорослом житті якось не ці свої свои установки, якось працювати з за Любовна Любовная зависимость, как любая зависимость, она лечится методами психотерапии. Самому от этого уйти очень тяжело. Тем не менее, возможно. Осознайте, что это зависимость. Давайте проведем сейчас небольшой тест. Вы сейчас находитесь в отношениях с противоположным полом, да, у вас все хорошо, любовь. Возможно, это длится уже около года, тогда вспомните в таком случае начало отношений и э, почувствуйте, так, положа руку на сердце. Если э, по большей части вам радостно, вы развиваетесь, э, вы наслаждаетесь жизнью, когда вы рассказываете о своих отношениях к другим людям, вы хвастаетесь, вы делитесь хорошими впечатлениями да в таком случае это любовь а в это просто здоровье выносит так если э, вам с человеком хорошо но без него становится плохо тревожно появляется злость агрессия ревность и в э, разговоре с другими людьми вы начинаете жаловаться на жизнь и на отношения и просить совета то к сожалению это зависимое отношение и естественным образом э, как одних Уйти, для этого нужно поменять понимание себя, полюбить себя. Каждый день, хотя бы пять раз в день, хвалим себя. Вот я сегодня красивая, я сегодня удачливая и так далее. Понятно, что в ситуации, когда больно, печально, это сложно делать, но нужно понять, что радость нам никто не принесет. Ни одна ситуация, ни одно обстоятельство, только лишь наше отношение к этой ситуации мы сами э, свою судьбу делаем. Вот эта вот любовная зависимость, она э, воспета в нашей литературе. У классической литературы самая такая формула подается, как небы справжняя любовь, так? Вспомним ту Каренину, Ромео Джульетту, бедную Лизу. Все страдают. Кто чаще всего читает эти романы? Подростки. Они же и есть самый э, сильный контингент по суицидальным мотивам, да, и, э, естественно, они и так едва ли воспринимают эту реальность. А тут им еще вот такое вот рассказывается. Наши поэты, переживая свои страдания, сублимируют их в творчество. Потому что если вам радостно, если у вас счастье, то вам захочется жить этим, а не писать про это. Советую писать дневник. Написали сегодня события дня, чувства и а, перечитали на завтра. Очень многое откроется. То же самое наши писатели делали. Но хочется упомянуть о том, что не нужно запрещать читать эти книги. Нужно лишь говорить о том, что это крайность. То есть тут главное понимать, про что читаешь, то есть это такой, скажем так, терапевтический прием, можно сказать, так, сублимацию свою выносить в какие-то продукты творчества, так, а не та справжняя любовь, которой нужно прагнуть, как это Да, во-первых, терапевтический эффект, крайность показывается для того, чтобы так не поступать, не входить в эти ситуации, наоборот. Що ми скажемо Наталі? Ми розуміємо, що Костя це точно не та людина, яка зробить її щасливою, тому що в нього своя бінда. Так Олено, цікаво, що Наталя каже нам, що вона завжди була така сром'язлива, але зараз вона бачить перед собою саме того чоловіка, який ніби зробить її надзвичайно щасливою, і тому вона вже прагне проявити якусь активність. Що ми на це скажемо? От этих отношений нужно бежать. То, что э, прозвучало от э, Наташи, да, что э, это единственный человек в ее жизни, который сможет сделать ее счастливой. Я уже об этом говорила, никто не сделает вас счастливым. Э, нужно э, переформулировать это. Я сама создам свое счастье. Любовь, она не причиняет боли. Любовь созидательна, не деструктивна, как зависимость. Чувство собственничества – это вот унижение человека до уровня вещи или предмета потребления, то есть превращение человека в раба. Зачем вам раб-то нужен? Он ведь не любит хозяина. Часто у женщин бывает, что они требуют вот этой любви, наркоманической дозы больше и больше, они начинают вроде бы как э, еще больше ухаживать за своим молодым человеком, давать ему заботу. Только это не забота, это контроль. И навряд ли это ему тоже будет в радость. У него переизбыток, у нее э, ей наоборот не хватает вот какой-то ласки, любви, да? и получается, что она иссякла, вот, а он переполнился. Это ненормальное отношение, нормальное отношение, когда я дала, мне дали. Сегодня меня много, завтра тебя много. И мы рады, и мы хорошо, и мы вместе. В случае расставания я скажу своему любимому человеку, будь счастлив. Если ты не можешь быть счастлив со мной, будь счастлив с другой, потому что я люблю этого человека. Я ведь радуюсь за него. В зависимых отношениях он не может быть счастлив ни с кем, кроме меня. Это деструктивные отношения, и они могут продолжаться достаточно долго. Но погибает, вот, вот этот эйфорический момент, он погибает до года. Бывают еще кратковременные моменты эйфории, когда вот перед встречей, как у алкоголика перед тем, как выпить. Сперва хорошо с ним, без него плохо, а потом плохо и с ним, и без него. Тобто, Скажімо так, що тут у Наталі виникла деяка підміна поняття, що вона бачить як активність, так як боротьба за своє щастя. Це взагалі то залежна хвороблива ситуація, так? хворобливий стан. І що вона може зробити зараз? Може ми, ми підкажемо якісь їй ну, декілька пунктів. От зараз що можна з цим зробити? Так, да, У нас зависимо від нього, як наркоман, від наркотика. Їй потрібно визнати, що це зависиме відповідня, одразу вже почне щось мінятися. менять свое отношение к себе и к этому молодому человеку, понять, что она не тряпка, она не вещь, которой можно попользоваться. Бороться за такие отношения не стоит, потому что даже если она разведет его с женой, к примеру, у него появится вторая, третья, четвертая. Он, он сам больной человек в этом смысле. Он в залежності теж. Йому потрібно наоборот понять, що любити можна. Коли ми йдемо своїм шляхом, все складається легко, ніби весь це світ нам на допомогу. Все складається саме собою. Звичайно, за нашої ініціативи. Якщо ситуація потребує жорсткої боротьби, це перша ознака того, що, напевно, на цей шлях не наш. А ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим милом. Життя, як завжди, ще простіше. Не прощаємось.